Да, там все. Ваня! Тебе красоты! Сама себе лицо. Деточка, ты... Запахни меня, брат. Собака! Мы в культурной стране живем. Была бы ты культурной, ты б меня сейчас не убивала каждый раз. Слышь? Да не пугайте меня так, а то я сейчас тебя убью. Вы же дружелюбные. Да. Ну вот. Да ты пугаешь меня, хватит, я обсираюсь. Там много цветочков. Железо. Ну ты видишь, сколько тут много цветочков? Твою мать. Я добывал железо. Я добывал железо. Дима! Что тут? Тут все в огне! О, нет, я сейчас горю. Чуть-чуть! Твою мать! Три крипера! Три крипера! Блять. Вода! Вода! Вы что там делаете, я к вам хочу. Ты чё ты так орёшь? Хватит орать. Чё ты орёшь? Ну, ребят, вместо этой нарезки должно было быть полноценное видео про Майнкрафт. Ну, так как Бандикам, хороший мой друг, он сделал все в плохом качестве, но это в начале видео заметно, как все лагает, и поэтому я сделала нарезку кашля Димы, в фрагментах там чей-то угарный смех, и в конце, как умер Дима, так он там умер по моей вине 23 раза. И он умер по-смешному. И если вы хотите, чтобы я нормально, сделала сделку с этим Бандикамом, все было нормально, сняла Майнкрафт с Димой и еще с кем-нибудь, то поставьте 5 лайков, и мы запишем, да, мы запишем Майнкрафт наркоманский, естественно. Ладно, все. Всем пока, спасибо за ваш просмотр ремикса кашля. Ну, скоро, я думаю, мой друг Матвей сделает ремикс кашля, и я, конечно же, его сюда выложу, и поэтому пока что всем пока. Логично. Конец.